Здравствуйте, вы смотрите «Вести. Чеченская Республика», в студии Луиза Ахаева и главные темы выпуска. Рупор правды. И я американцам представлю реальную Россию. Грозный стал одним из городов, в котором Риттер Скотт презентовал свою книгу «Гонка разоружения». Безопасные и качественные дороги. Планируется отремонтировать 62 улицы общей протяженностью более 50 километров. В рамках нацпроекта новое асфальтное покрытие появляется на улицах по всей республике. Страна восходящего солнца. Чеченское исполнение пронизано духом гордого народа. Расскажем о японце, который не только сам танцует лезгинку, но и обучает этому других. Владимир Путин провел заседание Совета по межнациональным отношениям. Оно прошло в режиме видеоконференции. Участие в нем принял Рамзан Кадыров и другие главы регионов СКФО. Президент страны в своей речи отметил, что духовные ценности и культура России всегда находятся под угрозой, а в межнациональных отношениях пытаются вбить клин западные страны. Они желают внести смуту и раздор, устраивают провокации, тем самым пытаясь разорвать прочные связи многонационального государства. В ходе совещания выступил руководитель Академии наук Чеченской Республики Джамбулат Умаров. Он отметил, что чеченский народ крепко связан с Россией многовековыми узами дружбы и братства и всегда будет находиться в составе Российской Федерации. На стыке тысячелетий Россия, вспомнив о своей истории, предназначении, твердо возвестила о себе как о самодостаточной державе, динамично интегрирующейся в мировое геополитическое пространство. Именно поэтому против нас была развязана информационно-гибридная война, в которой ни на час не прекращается сетевая диверсионно-подрывная работа противника, одной из приоритетных целей которого является грязная клевета на руководителей государства, разжигание межнациональной и межконфессиональной вражды и, как следствие, свержение конституционного строя. Вывод здесь может быть только один. Сегодня, как никогда, мы нуждаемся в монолитной сплоченности вокруг нашего президента и максимальном единодушии в противодействии настойчивым попыткам неприятеля лишить нас исторической памяти и ответственности за судьбы общего Отечества. Бывший американский военнослужащий, человек, который знаком с изнанкой Госдепа Соединенных Штатов, Скотт Риттер, презентовал книгу об истории заключения и исполнения обязательств по договору о ликвидации ракет средней и малой дальности. О том, каковы были истинные мотивы американских властей, он рассказал и региональным журналистам, в числе которых был и Турпалали Тайсумов. Скотт Риттер – это удивительный человек, писатель и журналист, который начал свою карьеру в разведке морской пехоты Соединенных Штатов Америки, а после служил инспектором ООН по оружию. В Грозный он прибыл в рамках мирной миссии по России, презентации книги под громким названием «Гонка разоружения». В ней детально описывается отношение Америки и СССР в период Холодной войны, от Карибского кризиса до распада Советского Союза, когда мир несколько раз был на грани прямого военного конфликта двух сверхдержав. На встрече с представителями различных региональных средств массовой информации гость ответил на многие вопросы. Одной из актуальных тем стала информационная война. Скотт Риттер отметил, что в США нет свободы слова для простых граждан. В качестве примера он привел себя и свою семью, когда ЦРУ давило на свободолюбивого гражданина под различными угрозами. Люди должны чувствовать себя свободными. Let's take me, for example. Возьмите меня, к примеру. When I resigned from my position as a UN weapons inspector in 1998, Когда я ушел в отставку в качестве инспектора ООН, ушел из ООН, and was prepared to speak out about my disagreement with American policy in Iraq, и я собирался высказать свою точку зрения, несогласие с американской политикой в Ираке, I had a senior CIA officer ко мне подошел старший офицер ЦРУ. tell me straight up, Сказал мне прямо: if you do this, the FBI will destroy you, they will destroy your family, they will destroy your friends. И он сказал мне: если вы это сделаете, ФБР уничтожит вас, твою семью и всех твоих друзей, круг общения. Мы вас уничтожим.
то есть проблемы на работе, создаст такие условия, при которых ему жить самому не захочется. Он также дал понять, что наличие ядерного оружия у других стран, в том числе и у России, сдерживает Америку в попытке господствовать над всем миром. So I don't want to live in a world where that is the risk. Я не хочу жить в том мире, где есть риск. I understand why nations want to have nuclear weapons. Я понимаю, почему страны хотят иметь ядерное оружие. Let's be honest, if Russia didn't have nuclear weapons, the war in Ukraine would be completely different. И поверьте мне, если бы Россия не имела бы ядерное оружие, война бы на Украине была бы совершенно иной. Один из вопросов был задан корреспондентом ГТРК «Войнах» Луизой Яхьяевой. Молодая журналистка, конечно же, не застала периода СССР, но ее вопрос о том, что было бы, существуя коммунистическая страна по сей день, вызвал интересную реакцию Скотта. Он подчеркнул, что мир жил бы в еще большем спокойствии, нежели сейчас. A balance to America. Я думаю, что если бы Советский Союз выжил бы, это был бы балансом, балластом, противовесом против США. I mean, think of it as a nuclear reactor. Но посмотрите, это как на ядерный реактор. Америка — это топливо ядерного реактора. The Soviet Union were the control rods that kept this fuel from getting out of control. А Советский Союз своего рода был штырями контрольными, которые контролировали, чтобы эта реакция не пошла за рамки стенок. По словам Луизы Яхьяевой, такие люди, как Скотт, вызывают чувство гордости за их правду. Для меня, как для журналиста, очень важно знать, что в мире есть такие люди, которые готовы говорить то, как есть на самом деле, и доносить до людей во всем мире реальные факты, к которым они сами причастны. Директор ЧГТРК «Грозный» Чингиз Ахмадов задал интересный вопрос касаемо санкций в отношении Рамзана Кадырова и членов его семьи. По словам бывшего военного, Америка не просто так их вводит. Ее цель – испортить отношения между регионом и Россией. Так было и в период 90-х годов. Более того, она замешана в развязывании военных кампаний на территории субъекта. В 90-е годы, мне кажется, ЦРУ создала конфликт в Чечне, чтобы отторгнуть Чечню из состава России. And that we continued this conflict into the early 2000s. И этот конфликт мы продолжали в начале нулевых. Вы даже не можете спрашивать меня, спросите своих силовых структур или разведки. Они вам скажут, что ЦРУ обеспечивала поставку ваххабитов, перемещение ваххабитов на территорию Чеченской Республики. Look at Grozny today. Посмотри на Грозный сегодня. This is not what we wanted. Это не то, что мы хотим, американцы, то есть We didn't официальные американцы. we didn't want Chechens and Russians to be friends. Америка не хотела, чтобы чеченцы и русские жили вместе. Сам гость в беседе с журналистами рассказал, что Грозный впечатлил его больше других городов России, в которых он уже успел побывать с представлением книги. Приезжая в Грозный, я и не думал, что он будет так отстроен, ведь ранее видел только разрушенный субъект, в котором нет камня на камне. Потому могу смело заявить, что Чеченская Республика — это красивейшее место, что я увидел в России. После официальной встречи каждый желающий мог получить книгу с подписью американского писателя. Это сделали и мы, чтобы понять всю истину в наблюдениях бывшего военнослужащего армии Соединенных Штатов. В этой книге описано не столько его мнение, столько наблюдения и исторические факты, которыми ни в коем случае нельзя, как говорится, манипулировать. Но самое главное, уважаемый гость раскрыл всю правду о том, как одна страна может навязывать свое мнение, отношение всему миру, не делясь с их мнением. Турпа, Лолита Айсумов и Резван Насипов. Вести. Чеченская Республика. В Ханкале открыли бюст в память о герое России Максиме Михайлове. В церемонии открытия памятника командиру 1-й танковой роты танкового батальона 42-й гвардейской мотострелковой дивизии приняли участие школьники, коллеги и близкие. Максим с 24 февраля 2022 года в составе своего подразделения принимал участие в СВО по защите Донецкой и Луганской народных республик. Под его командованием было уничтожено более 10 единиц спецтехники и 50 противников. 22 марта жизнь лейтенанта оборвалась в ходе одного из боестолкновений с ВСУ. Отметим, что Максим Михайлов был представлен к высшей государственной награде «Золотая звезда». За мужество и героизм, проявленные при исполнении воинского долга, гвардии старшему лейтенанту Михайлову Максиму Игоревичу присвоено звание Героя Российской Федерации посмертно. Медаль Золотой звезды Героя была передана его семье 10 июня 2022 года в Краснодаре полномочным представителем президента Российской Федерации.
Почетная миссия «Открыть мемориал» была передана супруге офицера. После собравшиеся возложили цветы к памятнику и почтили память героя. Я выражаю огромную благодарность командиру войсковой части Караеву Руслану Константиновичу и руководителю проекта «Аллея российской славы» Сердюкову Михаилу Леонидовичу. Благодаря вам память о моем муже увековечена в граните. Память, которая будет служить примером мужества и героизма. Более 60 улиц региона претерпят изменения в рамках нацпроекта «Безопасные и качественные дороги». Асфальтное покрытие уже появилось на 13 из них. Работы продолжаются активными темпами. На месте побывал наш корреспондент Мадина Нусалчиева. В рамках нацпроекта «Безопасные и качественные дороги» в этом году в городе уже отремонтировано 13 дорог, 8 в Исаитовском районе и 5 на территории Пайсангуровского района. Шестой улицей в этом списке стала Щорса, где более 120 жилых дворов. Первый слой полотна уже уложили, сейчас приступили ко второму. Он состоит из смеси асфальта, камней и песка. Выравнивают дорогу специальной техникой. Общая протяженность улицы составляет 1 километр 430 метров, а сама площадь покрытия 1930 квадратных метров. По завершению укладки второго слоя асфальта дорожникам предстоит установить 54 знака и 4 пешеходных перехода. Планируется отремонтировать 62 улицы общей протяженностью более 50 километров. Уже выполнены работы на 13 улицах общей протяженностью 11 километров. Оценить проделанную работу приехали общественные контролеры Общероссийского народного фронта. Строительство ведется качественно и в соответствии с графиком, отмечают они. Мы проводим контроль за качеством проводимых работ, проводим замеры параметров, ширины, толщины укладываемого слоя, температура асфальтобетонного слоя. У нас претензий пока по качеству работ нету. Работа проводится качественно и активно работа проводится. Следующими улицами, где начнутся ремонтные работы, станет Гисаева и Погуляева. Мадина Нусалчиева, Ислам Ибрагимов, Сайт-Селим, Ампукаев, Вести, Чеченская Республика. Военные автомобилисты Росгвардии продемонстрировали свое мастерство. Комиссия Северокавказского округа войск Национальной гвардии провела контрольно-проверочные занятия по вождению автомобильной техники. В занятии приняли участие представители структурных подразделений Управления Росгвардии по Чеченской Республике. Помимо непосредственного вождения на автодроме войсковой части состоялась отработка норматива замена колеса, а также были сданы зачеты по знанию правил дорожного движения. Руководители напомнили, что водители автомашин должны знать устройства, а также тактико-технические характеристики техники. Результаты, соответственно, наши подразделения на сегодняшний день показывают хорошие результаты. Основные вот эти показатели, которые мы здесь сейчас отрабатываем, вот эти нормативы, они нам очень сильно пригодились при выполнении СВО, в районе выполнения задач. Соответственно, каждый водитель повысил свои навыки, соответственно, знает сейчас, как быстро действовать в той или иной ситуации, ознакомление с маршрутом, уясняет свои задачи и готов их выполнять в любое время, в любом месте. Тайган Азаки родился и вырос в Японии, но несколько лет назад яро увлекся чеченской культурой. Эту заинтересованность он передал своим родственникам и друзьям. Японский джигит планирует посетить так полюбившийся ему край. О том, что объединяет страну восходящего солнца с горами Кавказа, расскажет Рамзан Абоев. Ритмично, грациозно, энергично. Парень, танцующий зажигательную чеченскую лезгинку, на первый взгляд обычный джигит, однако не все так просто. В то время, когда некоторые кавказские тинейджеры увлекаются аниме, 21-летний японец Тайган Азаки демонстрирует культуру Кавказа в стране восходящего солнца. Когда я впервые увидел лезгинку, меня она настолько поразила, словно молния ударила в спину. И я почувствовал в глубине души, что она имеет для меня судьбоносное значение. А чеченское исполнение пронизано духом гордого народа. По сравнению с танцами других народностей, она исполняется с мощными шагами и касанием ноги о землю. А облик джигита напоминает благородного волка, сильной и прекрасной аурой. Более того, чеченцы обладают отличным чувством эстетики. В качестве примера приведу Махмуда Эсамбаева. Любовь к Кавказу запылала 3 года назад, когда
японский джигит впервые наткнулся на информацию про данный регион, а танцу научился с видеороликов в сети интернет. Сейчас он умеет исполнять не только чеченскую лезгинку, но и других народностей – аварскую, азербайджанскую, адыгскую. Солистов академического ансамбля танца в войнах лезгинка японского самурая впечатлила. Для любителей, тем более представителей другого этноса, умение так чувствовать ритм достойно уважения, признается художественный руководитель ансамбля Рамзан Ахмадов. И в его танце есть, конечно, чеченский дух, манера. Это не просто сделать. В нашей хореографии очень важна координация головы, руки, ног одновременно. Тайга Назаки, как и полагается джигиту, имеет многочисленные виды традиционной кавказской одежды – черкески, папахи и бувки. И как же без обязательного атрибута – шашки, которой самурай владеет искусно. Кодексы самурая Бусидо и чеченские Онахалла перекликаются во многих постулатах. Оба олицетворяют верность, справедливость, мужество. Я, как потомок самураев, испытываю глубокую симпатию к благородному духу чеченцев. Мне действительно нравятся смелые сердца, совмещенные с добротой. Эти качества хорошо отражены и в вашей культуре. Я изучал статьи о кодексе чести чеченцев, Онагала. Они были интересными. Меня удивили сходства между нашими представлениями о чести. Добавлю, что японцы так же, как и чеченцы, любят мечи. Однако, где не пересекаются линии, так это в танце. Энергичная кавказская лезгинка – полная противоположность медленного традиционного японского нихон-буйо. Танцами любовь к Кавказу не ограничивается. Также хорошо Тайга Назаки исполняет и песни. Легендарная чеченская композиция «Нохчичо», являющаяся сплавом фольклора и классической эстрады с элементами рока в исполнении самурая, звучит по-особому. Оценил даже сам автор Али Димаев. Я очень благодарен этому юноше за то, что он проникся уважением через эту песню и к народу, а это так, именно он сам об этом говорит. Наверное, это говорит о том, что великий Бетховен был прав, музыка говорит на всех языках. Двойные согласные гортанные звуки чеченского языка тайга произносит на удивление хорошо. И это несмотря на то, что в японском алфавите таких нет. Страна восходящего солнца – яркий пример того, как в современном глобальном мире придерживаются древних традиций люди, проживающие в высокоразвитой стране. А две, казалось бы, далекие друг от друга чеченские и японские культуры объединяют такие ценности, как мужество и честь, трепетно чтимые обоими народами. В планах у тайги приехать в республику в этом году. Особенно джигита интересуют чеченские танцевальные ансамбли, блистательные выступления которых на мировых сценах завоевали любовь миллионов сердец. Благодаря коллективу в войнах многие вдохновились изучать самобытную и уникальную чеченскую культуру. Также он хочет посетить Высокогорье, чтобы вживую увидеть вековые каменные башни, хранящие память великих предков и неповторимую по своей величественности Аргунское ущелье. А пока самурай учит чеченский язык. Ассаламу алейкум. Собьез. Нохчи хахалы. Нохч мати. И в войнах Тайга открыл магазин, в который создает и продает традиционную одежду разных народов мира. В свободное время принимает участие в культурных мероприятиях и старается укрепить связи с выходцами Кавказа. Своей целью самурай считает стать мостом дружбы между Японией и Чеченской республикой. Салам алейкум, друзья. Рамзан Абуев, Эмин Хакиев, Амина Тупилагова. Вести. Чеченская республика. В президентском лицее города Грозный прошла школьная ярмарка, посвященная окончанию учебного года. Каждый класс представил свой стол с едой, которую они продавали. Участникам мероприятия даст не только заряд положительных эмоций, но и бесценный багаж знаний в деле продаж. К слову, выручку направят на школьные нужды. К этому часу это все события. Еще больше новостей вы сможете узнать в наших социальных сетях и на платформе «Смотрим».